Поехали. Рассказывай, что произошло с Сиатом. Сиата Заматерись. соскочил. И дубль сорвался. Я уже делал так, вот как-то музыку подставляет. Да, давай. Что, соскочил ремень, приехала машина, поставили метки обратно. Стали затягивать натяжитель, а здесь он вот так вот тянется и тянется и тянется. Но при этом метки выставили обратно, машину завели, все работает. Слава богу. Ничего не погнуло, ничего не погнуло. произошло. В общем, шпилька из корпуса головы начала потихоньку вылазить. Да. Женя, я думаю создать второй аккаунт антиреактор. Антиреактор. Ну как, у тебя реактор без мата, без вот как автосервис куда неправильно. Я создам правильно, так как оно происходит в жизни. Благословляю тебя на это.